не все. Ну, понимаете, как получается, что мы так знаем, знаем норму. Вот, допустим, взяли бутылку, выпили все, и, и идем дальше на проход, чтобы хоть какую-то копейку сбить, хоть какую-то копейку сбить, чтобы купить, покушать. Не всегда у нас получается один день хорошо, второй день ну ничего, хоть с голоду вздыхай. Вот так вот. Бутылки, да? Да, бутылки, макулатура. Даже вот по этим лазим, э, собираем. Ну, по мусоркам? Да, по мусоркам лазим, смотрим. А, хорошая вещь. Ну там я имею в виду, из еды она еще нормальная. Все, берем отдельно. И вот это вот чем мы и питаемся. Вот так вот. Врать я уже не буду, потому что это для меня, если буду врать, что живем там хорошо, прибывающие, для меня лично будет грех от Бога, что я буду врать. А вот то, что есть, то есть. И бывает, что ночами, ночами не спим, колесим по всему городу. Вот так, по, колесим по всему городу, собираем все бутылки, там, где пластмасска, где что. Вот так вот, все собираем. Кто в кто бутылке, кто пластмасска, кто в макулатуру. Кто, ну, кто что собирает. И вот так вот, собираемся и все. На еду, да? Да. Угу. Кто, может кто-то из еды... Возьмешь. А есть у вас конкуренция между районами? Ну, так сказать, территория. Ну, мы знаем, да, э, допустим, я знаю в центре, где. В другой район я не пойду, я там территории не знаю. Я знаю центр, тут я знаю. Но у нас между собой конкуренции нету. Просто что каждый свой район знает, где что себе, ну, ходит. Чужие районы вас пускают вообще? Ну мы можем зайти так, побол... э, ну поразговаривать, ну, вот как мы с вами, поболтать и все. А так мы, мы знаем свой, каждый знает свой район. И все.